Мы расскажем стихи Сергея Михалкова. Мой сын, послушай мой рассказ о нашей родине, о нас, о тех, кто много лет назад поднял Москву и Петроград. Под красным знаменем в бою свободу отстоял свою и отдал молодость борьбе, чтоб хорошо жилось тебе. Ты ходишь в школу, третий класс, как тысяча детей. Немало школьников у нас, и каждый грамотей. А раньше, много лет назад, страной управил царь. И были не у всех ребят тетради и букварь. Ходили дети богачей, сынки купцов, дворян. Немного в школу ушло детей, рабочих и крестьян. Из года в год мужик пахал, и сеял, и молол, а хлеб мужицкий попадал к помещику на стол. Трудился из последних сил, не доедал бедняк, а барин досыта кормил охотничьих собак. На сотни верст леса, поля, равнины и луга, а все помещичья земля, где не ступи нога. В лугах господская трава, в лесах господские дрова. На всем лежит запрет, а барин, знай себе, живет на свой помесячий доход. И сладко ест, и сладко пьет, ему и горя нет, а в городах из года в год до гроба весело вет. Это то, что мы потеряли после победы Великой Октябрьской социалистической революции. Да? Это то, что трудящиеся завоевали ценой своей жизни во время Великого Октября. А теперь, сейчас, сегодня у нас первомайский праздник. Нам дорог первомайский праздник. Три, четыре. Мы дети, пережившие войну. Мы дети, побывавшие тлену. Мы дети, защищавшие страну. Страну великую на всех одну. Мы были взрослыми по годам. Хоть лет тогда было немного нам. Мы испытали ужасы войны. Блокад и голод и мороз зимы. Мы дети, пережившие войну, мы дети, побывавшие в тьме, мы дети, защищавшие страну, страну великую, на всех одну. С праздником, товарищи! Наш митинг закончен. Всех людей, всех с 1 мая и с Пасхой вас поздравляем, вас всех с праздником, с трудом, всех поздравляем. Поздравляю с 1 мая всех трудящихся, всех пионеров, всех людей.